Смотри, докладываем два пояска сверху. Ну, все там выносим их, там вымеряем, отходим назад, смотрим, чтоб шовчики были, ну, красивые, чтоб кирпичи по максимуму оставались большими, не кусочки маленькие, а так, ну, посимметричней. Потом вырезаем опалубку несъемную. Обычно я ее сжигаю в конце. То есть у нее размер вот от плоскости вот этой фанерки до зуба, вот здесь который зуб, вон он, 11 сантиметров. Потому что здесь 12. Ну, как бы чуть-чуть меньше. Плюс потом здесь будет дымосборник. Вот, то есть вот выкладываем вот это, потом полосочки шамотных кирпичей для жесткости. Потом все это пересекаем обметненной проволокой. Увязываем все это с усами, которые торчат из арки с той стороны, которые мы завели, когда клали арку. Вот. И сейчас я буду глиноземистый цемент с щебнем перемешивать. Здесь опираем вот эту опалубку. Тут кирпичик подставляем, два кирпичика. А снизу, чтобы подставить ее, вот она здесь. Вот она. Здесь вот. Здесь просто кирпичи выставляем до среза арки. Ну, так получилось, что вот так вот, ну, вышло, да? Вот. Если там, ну, не получается, значит, что-то подставляем. Но в нашем случае ничего подставлять не надо. Вот, ну все. Сейчас будем мешать вот глиноземистый цемент с щебнем шамотным, да? Вот это получился такой крупный песок шамотный. И заливать вот это все. Всю эту, весь вот этот треугольник здесь, который видишь. Вот это наш зуб будет. То есть первый зуб там ниже, он вот так торчит, раз, два. А вот эта штука идет как бы на него, на тот нижний зуб, вот так вот в плоскости на 11 сантиметров от вот этой части, от ребра до плоскости на 11 сантиметров. Ну и здесь должно быть примерно 12, ну у нас тут получается где-то 13 или сколько там, да, сантиметров. Ну потом мы все это сведем в дымосборнике выше. Все это сведем. Вот, сейчас заливать будем.